еще и заниматься надо, потом еще у него отпуск, да потом он ленится. Они все слетают на этих этапах, и только единицы доходят и получают потрясающие изменения в жизни. Ты один из них, поэтому 50% работы тобой уже выполнено, только чтобы ты пришел вот сюда. Остается просто пойти по шагам. Тебе дает эту уверенность? Да, мне нравится, особенно когда уже инструкция готова, просто делаем и все. На самом деле не так все сложно. Прям чувствуешь большой-большой живот, выдох. Просто только так мы прокачаем диафрагму. На самом деле у тебя живот не будет выдвигаться, больше расслаблен. Таково упражнение. Здесь прижато, неподвижно, сюда воздух не заходит, смотрим для этого в зеркало. Посмотри, после выдоха вдох. Выдох. Follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change.